Однією з тем для сьогоднішньої передачі ми обрали свято Покрова Пресвятої Богородиці і питання Покрову Божого над людиною. А говорити на цю тему ми будемо із нашим традиційним вже гостем, протиєреєм Олександром Горовенком. Отець Олександр, я вітаю вас у нашій студії. І скажіть нам, будь ласка, що це таке покров Божий над людьми і чому це саме це свято от Покров має таку популярність в народі? Ну, цей Праздник на Русі особливо. Чтиться. Вот в Греции, откуда этот сам праздник пришел, он имеет даже не такое большое значение, как и для нас. И наш народ особенно почитает этот праздник. Он, конечно, не двунадесятый, но множество народа приходит помолиться в этот день, почтить Божью Матерь и попросить ее молитвенного покрова. Думаю, связано это с тем, что каждый в жизни желал бы покровительства. Когда растет человек маленький, он ищет покровительство родителей. Когда он подрастает, он ищет покровительство каких-то влиятельных друзей, знакомых, близких, тех людей, которые могли бы ему помочь, подставить плечо в трудную минуту. И потому праздник покровы Божьей Матери настолько нам близок, поскольку каждый из нас чувствует себя беззащитным и социально и, самое главное, духовно в этой жизни. Мы все чувствуем себя беззащитными перед грехом, перед своими какими-то неправильными действиями, желаниями, поступками. И хочется чувствовать за спиной чью-то поддержку, чью-то руку, которая подставит, когда споткнешься. И потому народ так почитает Божью Матерь, покровь ее и Вообще покровительство Божие оно всегда было желаемо для человека. Конечно, с покровом Божьим связано множество, не только хороших благочестивых историй, рассказов, связано также и множество суеверий. Когда я учился в семинарии в Пачаеве, там была такая легенда, но ну, она и до сих пор, естественно, есть, что каждый, кто живет в пятикилометровом радиусе Лавры тот спасется, поскольку, как бы удел Божьей Матери, Лавра известное место. Место, где Богородица оставила след своей правой стопы. И как бы в связи с этим особый покров над этим местом. Ну, Другая легенда есть, например, даже не легенда, а неправильные слова, неправильно понятые слова Серафима Саровского в Дивеево, когда он сказал, что все, кто будут в черте канавки Божьей Матери, которые окружают Дивеевский монастырь, вот те спасутся. И множество подобных суеверий между людьми ходит. А как правильно понимать, належат эти слова преподобного? Серафим Саровский имел в виду, что душу надо ограждать подобно этой канавке. Канавка — это углубление. Это символ смирения. Если человек оградил себя смирением, оградил свою душу, то ему не страшен никакой грех, ему не страшен никакой враг, потому что там, где смирение, там благодать Божья, а значит и покров Божий. Вот действительно особый покров над смиренными людьми. И именно это имел Серафим Саровский в виду. Не то, что место само ну, является покровительством и пребывания в этом месте, там, в Почаевской лавре, в Дивеевской, там, в Виверском монастыре или где-то еще в том месте, где говорят, вот особый удел Божией Матери. Но на самом деле все монашество является под покровительством особым Божией Матери. То есть любой монастырь, там сугубо молится Богородица, поскольку она как бы покровительница монашествующих. И нельзя сказать, что вот Дивеевский монастырь или Почаевская лавра под большим подкровительством, чем наш женский монастырь Криворожский. Естественно, это неправильно. Бывают люди, приходят, говорят, «Вот хотим крестить, или приходит взрослый. С ребенком понятно, хотят крестить, чтобы был православным христианином. А приходит взрослый человек, говорит, хочу креститься. Ну, неизбежно священник должен знать мотив поскольку много бывает от шарлатанов, экстрасенсов, приходит в заблуждение. Спрашиваешь, почему? Ну, говорит, чтобы в жизни мне было хорошо, чтобы был у меня ангел-хранитель, чтобы тот же был покров Божий надо мной. Хотя сама постановка вопроса неправильная. Вот каждый человек, когда рождается, еще только начинается в утробе матери, он уже имеет ангела-хранителя нельзя сказать, что вот родился в Украине какой-то ребенок, его крестили, у него есть ангел-хранитель, а в Таджикистане в какой-то семье родился другой ребенок, а у него нет ангела-хранителя. Ангел-хранитель есть абсолютно у каждого человека любой веры. Другое дело — святой покровитель. Вот когда человек принимает крещение, он принимает имя, а это имя Какого-то святого роман, вот романа сладкопевца. И человек уже молится этому святому, и этот святой является сугубым покровителем. Но Господь дает каждому ангела-хранителя, крещен он или не крещен, вне зависимости от того, какой он веры, принял ли он крещение, или его родители были неверующими, Он пришел только в старости к Богу. Над каждым проявляется этот покров Божий. Такие мифы о том, что можно быть где-то в каком-то месте под сугубым покровом Божьим, они связаны с тем, что люди не понимают свойства Божьего любви. Что Господь есть любовь, если Он есть любовь, то Он любовь для всех. Вот задавали такой вопрос однажды, протерий Дмитрий Смирнов отвечал, кого Господь больше любит, Иуду, предателя, и Ильяна Богослова. Естественно, матюшка ответил, что одинаково. Он и сатану так же любит, как и все свое творение, потому что он — любовь для всех. И если он — любовь, то он по этой любви с нами и поступает. А как каждый нормальный родитель, он старается покрыть своего ребенка от какого-то зла, от болезней, от каких-то плохих друзей, от дурного влияния телевизора, так и Господь покрывает каждого. Но тут, естественно, как во всем, бывает свое «но». Господь покрывает каждого, но не каждый хочет этого покрова. Не каждый желает, чтобы покров был над ним в частности, и мы православные христиане. Естественно, ни один здравомыслящий человек не скажет, что вот я не хочу, чтобы меня покрывал Господь. Это только безумец, какой-то там атеист, ну, закорневший в гордости человек, вот гордый до предела, он скажет, я и мне никому, никого не нужно. Я сам по себе, как некоторые безумные говорят, я всего достиг сам. Там, лопается какой-то сосуд в голове, он превращается в растение, все, все, чего ты достиг, вон оно, исчезло. И лишиться покрова Божия и сказать Богу, что мне не нужно. Не нужен твой покров, можно только в одном случае, когда я сознательно согрешаю. Потому что сознательный грех, Он отгоняет и лишает нас благодати Божией, благодати Святого Духа, и значит, лишает нас этого покрова. Естественно, Господь каждому хочет спастись, каждому, с каждым хочет быть, каждому хочет во всем помочь, но когда мы согрешаем, Он не может с нами быть, потому что мы не свойственны Ему. Иов Почаевский писал как-то слова такие, что как пчела не выносит дыма, так и Дух Святой не выносит греха. Он бы с радостью был с человеком и грешным, но он не может. Он хочет. То есть нельзя сказать, что Господь сам сознательно отошел от человека и не хочет его спасения, не хочет его покрывать. Нет, он хочет, но человек своим грехом, он отгоняет благодать Святого Духа и лишается этого покрова. То есть залог того, что мы под покровом Бога и естественной Богородицы. — это то, что мы стараемся избегать сознательных грехов. Когда я понимаю, когда я знаю, что это грех, и могу этому противостоять, потому что бывают такие грехи, когда человек не может. Вот пью или курю или колюсь, понимаю, грех это меня убивает, ничего не смогу сделать с собой. А когда мы совершаем тот грех сознательный и можем ему противостоять, или сделать, или не сделать хочу или не хочу. Вот тут мы лишаемся, если согрешаем, мы лишаемся покрова Божьей. И поэтому не место, не таинство не спасает само по себе, но важно произволение. Вот как говорится, сыне дашь мне сердце твое. То есть Господу нужно наше сердце. Кому мы работаем на самом деле? И что для нас интересно? Или для нас интересен грех, или для нас интересно пребывание с Богом. И поэтому можно находиться в центре Почаевской лавры, можно заходить, находиться в центре Дивеевского монастыря, то есть в благодатных местах, и там погибнуть. Некоторые могут возразить что-то. Тут один пример достаточен. Был с апостолом, был с Христом апостол Иуда. То есть, куда более святое место, чем рядом со Христом. Ходил вместе с Ним, кушал вместе с Ним, жил вместе с Ним, видел Его чудеса, сам творил чудеса, поскольку Ему была дана власть творить чудеса, но погиб, предал Его. То есть не место, хотя был со Христом. Также можно сказать о любом о Почаевской лавре, о Дивеевской лавре, о Таинстве Крещения. Если человек не выбирает Бога и не идет к нему, он лишается покрова и никакое место его не спасет. оно хоть три раза святое, никакое таинство хоть пускай хоть патриарх крестит, если человек не выбирает Бога, то в этом таинстве для него только будет погибель. Вот в этом плане человек может лишиться благодати Божией и естественно покрова. И потому, если желаем, чтобы покровительство Бога всегда было с нами, то мы должны стараться избегать греха. Многие думают, что покровительство Бога оно выражается в том, что мне всю жизнь будет хорошо, не буду болеть, ребенок у меня не сопьется, дочь хорошо выйдет замуж за олигарха какого-то православного. И думает, что вот буду соблюдать заповеди, все будет хорошо. На самом деле это не так. Как написано в Евангелии, возьми крест и следуй за мной. Куда следуй? Естественно, на Голгофу, там, где распинают. То есть и в жизни людей, которые под покровом Божиим, есть скорби. Вот, можно открыть житие любых святых отцов можно найти в их житии какие-то скорби. Ну, вот 20 век. Сколько наших святителей, сколько православных христиан были просто убиты за одно имя. Наши же святители Ануфри и Порфирий только за то, что были христианами и проповедали Евангелие. Ничем не занимались преступным, а и взяли, расстреляли, пол жизни провели по тюрьмам только за одно исповедание веры Божией, истинной православной, они были расстреляны, хотя были под покровом Божьим и Богородиц. Никто не может сказать, что святитель Ануфрий Криворожский был не под покровом, естественно, но был и в тюрьме, терпел скорби, болел, предавали, там были такие мнимые христиане, которые на него доносы писали лживые, терпел поношение от лживых пастырей. Тогда в те времена была обновленческая церковь, которая не истинная, и он боролся с ней очень активно и терпел от них, поскольку власть их признавала, им их поддерживала. Но она поддерживала не их, а любой раскол в церкви, чтобы чем больше расколишь церковь, тем больше шансов ее победить. Хотя не знали, что церковь невозможно победить, но все-таки пытались. И вот святитель Ануфрий, хотя и был под покровом, но терпел скорби. Ведь цель жизни нашей не избавиться от скорбей, а пережить их по христиански Скорби будут у каждого. Будь ты богатый, хоть 10 тысяч раз, будь ты бедный, будут у тебя дети или не будет, будет семья или нет. Каждого вожде старость, болезнь і смерть, то есть каждый це получит. Я вам тоже дякую за цю розмову. Сподіваюсь, що вона допоможе нашим глядачам не втрачати покров Божий над своїм життям, над життям своїх близьких.